Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Bandit Pro, и мы сегодня играем в Salt Knight. Так, мы начинаем. Выбираем берсерка. Берем облик босса Рыцарь без головы. И мы сейчас пойдем охоту на босса. Берем и крафтим фантастическую пушку. И отправляемся. Так, ждем. И что у нас в первом и втором сундуке? Короче, у нас и так уже есть хорошая пушка, нам это не пригодится. Берем кристалл с энергией. И первый босс рождественская Энд. И мы ее будем гасить. Итак, надо быстрее это делать. Ой. Блин. Быстрей. Ой. Быстрей, быстрей, быстрей. И все. Блин. У меня осталось 2 хпшки. Посмотрим, что он. Ну, обратно сходим для интереса. Что у нас там? Ничего. И отправляемся дальше в портал. Так. Уже вторая часть пошла. Фух. Так. И это гоблин-священник. Да ладно, я угадал. Я чуть не... Ай! Блин, не получилось. Но зато у нас есть древесина. Ну, к чему? Ладно, теперь берем разбойника со скином соловей. И что тут? Угу. Берем и крафтим опять фантастическую пушку. И вместо Джека Мэри берем радугомета. Еще раз идем. Так, нанимаем. И это кто у нас опять? Рождественская Энд. Быстрее надо ее лучше гасить. Ай. Ай, больно. Блин, я испарился. На. На нафиг. Сдохни. Ай, блин, не получилось. Блин, мне обидно стало. Ладно, теперь идем в обычный бой.
теми же самыми ловушками. И что у нас из этого выйдет? Так. Тут у нас ничего. Вот радугомет. Берем. В сундуке у нас снежная леса. Так. Берем фантастическую пушку. И у нас тут гоблины. Как я угадал. Надо их лучше быстрее мочить, как я иду. Сейчас. Мы идем к этому. Итак. Быстрее мочим всех. Идем в портал. Берем это. Итак. Ой, мы забыли взять зелье здоровья. И быстрее всех мочим. Что он у нас принтал? Идем в портал или к этому восклицательному знаку. Так. Это третий раунд. Так, радугомет. Мочи всех как вертолет. К порталу. Так, ага. Берем это. И это у нас все. Продолжение выйдет сегодня же. Осталось 3. Ставьте лайки.